И... Господи, что это за надпись? Нет! Так, ну, вообще, в принципе, ладно, потому что... В общем, ребята, уже достаточно много времени прошло. И, получается, у нас будет еще третья часть. Это будет 100% последняя часть. Так что ждите ее. Она выйдет тоже сегодня. Ждите ее, она скоро выйдет. Ну и всем пока-пока-пока, ребята. Всем желаю удачи. Желаю успехов в Adopt.me. И хочу, чтобы вы тоже получали разных новых пэтов, делали ремонт вместе со мной. Всем пока. Не забывайте подписываться на мой канал, ставить лайкосик. И, конечно же, нажимать колокольчик. Всем пока-пока. Всех люблю.